распечатывать. Потом я. Да. Привет. Привет. Я Лена. А это у тебя кто? А я Степа. Что вы будете сегодня делать? Мы открывать капкейки. Капкейки. С сюрпризами внутри, наверное? Да. Это почему у вас там... А почему у вас там логотип Мисс Кэти и Мистер Макс? Потому что он мистер Макс мальчик, а мисс Кэти... Это вам, наверное, прислали они, да? Да. Мисс Кэти и Мистер Макс сделали вам сюрпризы. Прислали. Да. Сегодня будем снимать 2 серии. В первой серии будем открывать Лерин сюрприз от Мисс Кэти. Помогай. Степан будет помогать, а во второй серии будет Степан открывать. А я ему помогать. Ой, я не могу. Вот Ты, это свинка да! Пеппа. Ты, у меня свинка Пеппа. Ой, поставим. Степан помогает открывать Да, Лерин. открывай. Я открываю. Наверное, вам нужно ножницы, да? Открыть надо мне ножницы. Мне ножницы. Дальше открываем. О, там карточки. Что это у вас попалось? Там карточки. Вот. Показывайте, Свинка. какие карточки. Это свинка Пеппа здесь у вас попалась. Ух ты. Тут все далеко. А там... О, Кэнди. Кэнди, покажи камеру нам, Лера. Показывай все в камеру. Кэнди. Зайчик. У Степана кто попался? Есть зайчик. Зайчик. Так, у Леры кто там попался? Ручки мне. Так, а ну показывай, Лерочка, что там у тебя попалось. У меня попалась. О, свинка Пеппа. О, свинка Пеппа у тебя попалась. Покажи нам в камеру, Лера. О, Вот. Там уже карточки. так, у Степана. Вот еще не раскрытая. Так, И новые карточки. Да, это все. показывайте карточки. Что попалось, Лера, у тебя в последнем пакете? Еще одна такая же. Вот такая. Ух ты. Еще одна такая же. Вот такая. А игрушка какая тебе попалась в третьем пакетике? Как ее зовут? Свинка Пеппа. А вторая кто попалась? Вот, смотрите. Я свинка Пеппа. Еще одна такая же свинка Пеппа. Свинка Пеппа. Это тебе кто прислал в капкейк? Это мне мисс Кэти. Кэти. Опять одинаковая. Тут все одинаковое. Все одинаковые? Да. И мой теперь. Так и что, Лера, открывай на камеру. О, О, еще карточки. О, как интересно. блин. Папа свин. А потом я уберу этот пакет. Вот. Да. смотрите. Свинка Пеппа. А игрушка какая у тебя? На пол можно? Конечно. Это Игрушка. вы знаете, что у меня? Лера, покажи хоть детям игрушку. Это как его зовут? Ау, карточка упала. И сейчас можно? Покажи нам Не камеру. знаю. Я тоже не знаю, как его Карточка. зовут. Карточка Так, нам упала. попались вот такие. Карточка упала. И вот заяц. Лера, как их зовут? Как их зовут? Как его зовут? Я сейчас ставлю. Забыла? А это как зовут? Кэнди, по-моему. Кэнди. А этого как зовут? Лисенок. Это какой-то бурундучок, я не знаю тоже, как зовут его. Так, и тут у тебя кто? Две свинки. 2 свинки Пеппы. Все, второй капкейк будем открывать во второй серии. Да. Когда Степа перестанет ковыряться в носу. Да-да-да. Да-да-да. Я карточку возьму. Пока! Пока. Смотрите нашу вторую серию. Да.